святом вас сьогодні для нас свято сьогодні ми шагаємо україною впроваджуємо нову поліцію спочатку нову патрульну поліцію потім взагалі нову поліцію крок за кроком сьогодні ми у вас в гостях Уже почав набор конкурсний набор патрульної поліції будет набираться для начала 200 человек, 200 патрульных для патрулирования Чернигова. Возможно, мы посмотрим, как пойдет вопрос, и будем расширять этот набор поэтапно, добавляя. До 5 октября набор будет осуществляться. Мы надеемся на очень хороший конкурс. Надеемся, что молодежь Чернигова Сильные ребята и девушки пойдут в этот проект. И мы будем иметь очень сильную патрульную полицию. В ближайшее время, кроме патрульной полиции, которая уже завершит обучение и приступит в следующем году к своим обязанностям, очевидно, что для вас будет важна еще одна вещь. Это дорожная полиция патрульная. Дорожная патрульная полиция на трассе Чернигов-Киев. Также у нас в ближайших планах и мы будем этим заниматься. Я хочу сказать перед началом этого конкурсного отбора о главном. Какую бы мы ни делали правильную полицию, как бы мы ни учили этих ребят и насколько бы ни были они правильные и чистые, у нас ничего не получится без вашей поддержки. Без поддержки города каждого из вас ничего не выйдет. Поэтому мы делаем и должны строить нашу новую полицию с двух сторон. С одной стороны, предельно честные и профессиональные усилия со стороны новых полицейских, с другой стороны, доверие от вас. Иного не будет. Уверен, что Чернигов один из таких городов, где будет одна из самых хороших полиций. Мы постарались изучить и учить и учесть ведь опыт, который набрали в других городах, и э, я вас всех поздравляю. Слава Украине.